Всем привет! Я долго пытался снять видео. Сначала я хотел снять по тундре. Но оно-то меня не впускало вообще в бой. То посреди боя было отключение с интернета. Что у меня аж тигр, сука, в небеса взлетел. Прям к Тесле Илона Маска. Что? Что? Тигр полетел. What the fuck? Ой, еще не полетел. Тогда я решил в кросаут хотя бы поиграть. Но он тоже меня не впускал. Уже отчаялся, думал, ну, может, скрэп-механик поиграю. Дострою шагоход, захожу в папку, а его нету. Ёб твою мать. Полсуток строил, и все на смарку. Долго думал, что можно снять. Ну, придумал снять продолжение выживания за Форест. Это все. Так что наслаждайтесь видео. Чё прибежал? Пошли, я тебя отведу куда надо. Эй, остолоп, я здесь. Я здесь. Чё, застрял? Это один? Иди сюда. Ран, Вася, ран! Ран, Вася, ран! Не оставь шанса мусорам! В принципе, можно начать строительство вон того плодика. Почему, собственно, и нет? Вот целый день декорчиком подзанимался немного. Он там, где это стоит камин. Тут тоже немного освещение поменял на более экономичное. Ловушек еще поставил немного. Потом буду еще вот эту стену до вон того поворота окружать. Так, идем дальше. Построил плот. Тут все как надо. Мясо, кровать, костер. Можно шашлыки жарить. Если что, тут у меня такой эксперимент. Где вы? А вот она. Еще она бежит. Double kill!
Что мне с ним делать? Окей, попробуем заманить его. Ух ты, сука. Я буду тебя камнями сбивать. Щекотно, да? Я вот это сломаю. Я лучше новый построю. Типа такой. О, все, теперь можно все рушить. Да, на все я так много времени убил. Ух ты ж, блядь. Я просто одну колонну сломал и все разломал. Так. Окей, будем думать, какой плот нам сделать. Так, обычный плот, плавучий дом есть. Я, кстати, знаю. Он хороший. С одним этим. Ну, делаем его. Несколько дней, блять, трудился. Все, кроваточки есть. Фонарики, мясо. Все, норм. Вот это чтобы забираться. Все. Класс. Чё? Отправляемся. Так, мясо возьмем отсюда и сожрем. Поехали. Да, управляется нормально. Да, но все равно долго плыть. Сейчас ощущаю себя Джеком Воробьем. The best part I've ever seen. So it would seem. Ну вот. Приближаемся. Не, ассасин тут нету. Автопилота. Вот так. Чем мы тут? Камешек нашли и все. Так, ладно. Может быть, что-то найдем в обломках под водой. Большое. И нам вон туда куда-то надо. О, там что-то есть. О, нифига себе. А как приплывали только сюда, не заметили этого. О, и
вот тут есть что-то. Мачта. А, ну да, это, наверное, кусок мачты, которым крепился парус. Давайте сохранимся. Так, мы сохранились и прыгаем. О, тут нифига не видно. Так, ладно, все, посмотри, здесь плываем. Если смотреть на ресурсы, пару камней подобрали. Эй, штурман, куда нам плыть? На восток. Ясно, спасибо. И вот видео подошло к концу. Спасибо, что досмотрел его до конца и поставил лайк. Также не забывай про группу ВКонтакте. Ссылочка будет в описании. С вами был Белый Волк. Всем пока. Так, кто-то тут рядом. Угу. Так где он? Я вообще не понимаю, где он стреляет. Давайте тут присядем.